Всем привет, ребята, с вами Мирон 43К. И это новое видео. Спасибо всем, кто набрал мне мои 10 подписчиков. Я вас очень сильно благодарю за это. Теперь цель 15. Это видео будет по игре Метель. Я ее создал в Чикенгане, только я хочу вам кое-что сказать. Я ее сделал не прям перенес, а я ее сделал под свой вкус. То есть не полностью. Я ее сделала по свой вкус, но видео вам очень сильно понравится. Так что поехали! Все, мы заспавнились. Мы находимся в клетке. Мы сейчас должны освободиться. Для этого нам понадобится бутылка, чтобы открыть клетку. Сейчас мы ее и будем открывать. Все, мы ее взяли. Все, вот мы открыли клетку, выходим. Так, тут у нас тут вода идет. Угу, какой-то шкаф. Он тут клетку, походу, делает. О, это что? А, это кислота. Не надо предполагаться. Тут генератор, какая-то полочка. О, кстати, я могу, если собрать всех этих фактов, то откроется секретная штука на маньяка. Точно не помню. Угу. Там какой-то код, но его не разглядеть. Угу. Это что у нас? Если что, это бета-версия. Я буду исправлять некоторые баги. А, я понял, нужно топор взять. Все, мы взяли топорик. А теперь у нас, походу, несколько вариантов. Либо отрубить дерево, либо отрубить стекло. Угу. А это что? О, можем отвычкой это сделать. Тут какой-то ключ. Давайте возьмем. Все, мы подобрали этот ключ. Так, закроем ящик. Может, он сможет нас спалить. Ладно, я думаю, лучше все-таки открыть стекло. Угу. Что за шум? Надо быстрее возвращаться в клетку. Все, мы обратно в клетку. Я сейчас спрячу топорик. Все, я спрятал топор. Теперь он вроде не должен меня спалить. Ждем, пока придет. Кто там мешает мне спать? Приди. Ага. Ага. А, черт. Кряк долбаная. Забивайся. Все, выбилось. Вот ты сидишь тут. Не выберешься. Тебе тут еще долго сидеть. Скоро ты окажешься на месте тех горячих трупов. И не надейся о спасении. Только для начала, чтоб ты точно не выбрался. У меня есть специальная штука, даже без рычага. Так, все, он ушел. Окей, какой там код был? Окей. 59631. Хорошо. Угу. Теперь нам надо... Стоп, у меня ж топор есть. Угу. Ага. Так. Бам. Все, дерево отрубито. Ходим. А, вот на месте каких трупов он говорил, оказывается. Лучше не буду нажимать. О, перчатки. Так. Все. Теперь мы можем дотрагиваться до кислоты, я как понял. О, да. Теперь можем подобрать рычаг. Окей.
только надо его для начала сейчас вставить туда еще. Ага. Угу. А, в смысле? Все шкафчики закрыты. Так. Теперь я как понял, мы можем... Теперь я как понял, мы можем делать так. О! Не понял. Это еще глобально. Но я напоминаю, это версия бета. Так что работает тут все не очень хорошо, как вы поняли. Угу. Окей. О! Приехал. Опа, стекло. Зима там на дворе. В тумбочке ничего. Так. Вот для чего нужен был ключ. Так. Может, присяду? Это комната маньяка. Ладно. О, два флешки сразу в одном месте. Угу. Вот, давайте съедим суп. Нет, кашу. Надо же. Так. Угу. Ключ. Так, все, мы взяли. Угу. Не подходите, не надо, он сразу слышит. Угу. О, все. Теперь мы тут можем ходить. Зеркало, разбитые кости. Ну, все как обычно для маньяка. О, тут можно увидеть. Напоминаю, версия бета. Нажми себе. Это что у нас? О, это манекен. А, я понял, его он может ставить вместо себя в камеру, он тебя должен не замечать. Хорошо. Это газовая камера. Копья какие-то. Это что такое? Ладно. Ага. Газовая камера. О, тут как раз нужен пароль. 66531. О. Так. А, черт побери, что это за шум? Открыть, взять манекен. Сейчас можем... Ага. Копье стопать не хочется. Шаги. А, черт. Надо встать. Так, все. Ладно, включу запись, когда он уже пройдет возле нас. Так, все, он прошел. Угу. Да, чтобы вы знали, тут только так может открыться клетка. Так. Ладно. Так. Веник. И где лифт? О. Странно, уже лифт. Так. Купить. Ага, уши, я как понял, клетку не закрывать. Что это? Баги какие-то. Манекен. Тяжелый. Хоть из пластика. Угу. Сейчас сделаем. Так, все, мы поставили манекена, погнали теперь. Я не замечаю, как он не замечает, что мы там бревно отодвинули. Хотя, ладно. Угу. Открыть. Сюда. Кстати, он не заметил, что я суп ел. А? Так. Угу.
чего мне вообще тубочка с ядом? Отключить надо. А, нет ядовитого газа. Вот или что, не та бочка. Их можно взять. И им, походу, надо будет бочку проткнуть. Что мне надо сделать? А, смыть воду. Чё за шум, черт возьми? Так, все, он прошел. Ага, берем бочку. Даже не надейся о спасении. Тебе вот еще долго сидеть. 5 плойки надо есть радужные колечки уже прям в самом конце. Угу. А, это суп, а не радужные колечки. Угу. Черт. Ладно, откроем. У нас же есть пароль. Так. Пробили. Выкидываем. Что за шум? Как тебе тут? Ладно, сейчас выберемся. Все, я говорю в клетке. Кто сожрал мои радужные колечки? А, так кто радужные колечки были? Так. Черт! Он идет сюда. И сюда, иди, быстро! И в камеру тебя! Ах ты тварь! А ну открой дверь! Так, все, взяли карточку. Вот туда. Черт. Что-то у меня голова кружится. Черт, бочка закончилась. А ну иди сюда. Бум. Быстрее. Вот. Ладно, давайте возьмем одну вот. Ага. Все, проходим игру. Вы сбежали от маньяка. О, мы прошли игру, классно. Ладно, теперь будем сейчас играть во вторую главу. Так, все, мы играем за Артика. Кстати, подпишитесь на канал, такой канал просто существует, но он находится не на Ютубе, а на Телеграме. Запомните. Так что как говорится, подпишитесь. Она не закрыта, она придавлена. Что мне делать? Походу, этой бутылкой надо наоборот. Вот. Тряхнуть к наковальню. Так. О! Реально, с помощью бутылки надо было. Офигеть. Так. Тут часть молотка, но молоток лежит тут. Ладно. Так, теперь мы должны... бутылку ставили наконечник. Так, это мы убираем, я как понял. Что это у нас? Это надо пододвинуть. Опа. Так. Закрыто. Кислота. Пицца съесть не буду. Черт, не пускает. Ладно, давайте проверим, что тут у нас. Может, там ключ какой-то. Сейчас проверим. Так. Так, бутылку ложим на место. Угу. О, тут реально ключ есть. Подбираем.
Сюда накрываем. И пройдешь. Это, походу, у него склад. На их склады есть одновременный выход. Так. Черт. В плите конфорки закрыты. Стиралку можно вырубить, но это нам ничего не даст. Что тут? Кость. Капуста. Может, она хочет капусту? Так. Сначала надо освободить тарелку. Понятно. Ну что тогда? Начинаем кушать. Все, съели. Ставим. Так. И что будет? Серьезно, так просто. И что тут у нас? Давай ты, куда ты падаешь, дебил? Давай. Вот, Мазила. Вот, походу, для чего мне этот ключ нужен был. Так. Угу. Вода. Нафига мне вода? Ладно, возьму с собой. Что тут у нас есть? Топорик, кстати, давайте возьмем. Может, нам сейчас пригодится. Кстати, это самая короткая глава, представляете? Все, топор взяли. Черт побери, это что, шум сверху? Надо пойти проверить. Сюда. Так, все, мы в клетке. Ну что, теперь ждем его. Так, идет. Даже не надейся о спасении. Тебе тут еще долго торчать. Слышь ты, я тебя убью, выберусь и все такое. Он меня не слышит, он слушает только по игре. Ну, как хочешь. Так, все, он идет. Ну, вылезаем. Все, пошел. Черт, надо отодвинуть же. А как он тогда прошел? Все. Блин, двери ночная. Давай. Так, что там? Так, подушку. Все надо лучше положить сюда. Так, что тут у нас? Тумбочка. Ключ-карта? Спасибо. Не знал, что просто какой-то ключ. Ну, возьмем, давай. И чайник. Что мне нужно? Чайник. Я понял, походу. Мне надо воду этим ключом смыть. Так, смываем и... Что там пестик забыл? Так, ладно, возьмем пистолет. Не знаю, для чего он мне. Угу. Так. Я понял. Нам надо взять чайник. Ага. Взять воду. Сколько он вообще энергии тратит, чтобы эту конфорку держать? Она всегда включена буквально. Так. Угу. Залили. И ставим. Что за шум? Сейчас, походу, нам надо будет его облить. Чтоб... я понял. То осколок был. Ага. Мое лицо. Так, срезаем, берем. Окей. И сваливаем. Все, вы сбежали от маньяка.
Жаль, что тут не написано, какая концовка, хорошая, плохая. Просто, может быть, секретно я могу сделать. Но это если вы захочете. Ладно. Что зырите? Да? Это акт 3 будет. Побег из заброшки. Но он выйдет в следующей серии. Короче, всем спасибо за просмотр. Всем пока! Смотрите, какая красавица. Спасибо всем за просмотр, за мои 10 подписчиков. Я очень старался, чтобы их добить. Сейчас вы видите сливы комнат из акт 3. Две озвучка я, эффекты создавал я, и карты создавал я без помощи в режиме оффлайн. Так что, если есть какие-то вопросы, задавайте. Карты раздать не смогу. Во-первых, я не знаю, как это делается. Во-вторых, они ж в оффлайн раздать не смогу. Третья штучка это то, что зомби-апокалипсис вторая серия, скорее всего, с очень большим шансом не выйдет. Кто слідкует за мной, смотрел видео, знают. Ладно. Сейчас просто наслаждайтесь здесь сливами. Капибара, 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 капибара. Капибара буй, капибара биби, капибара, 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 капибара буй, биби, капибара, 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 капибара. Капибара, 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 капибара. I can't get mad. Capybara, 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 capybara. Capybara, capybara. Спасибо за просмотр. Теперь точно конец. Всем пока.